корешем копили целый год. И вот мы наконец сорвались на автозавод. Мы лихо купили, поехали назад. Я торчу и мой кореш, конечно, тоже рад. Вдруг на трассе, блин, стоп, такой натуре стоп. Нам с приятелем придется цеплять за фаркоп. Полопали цилиндры, накрылся барабан, а также карбюратор выдохся и отлетел кардан. С корешем капот мы приоткрыли, рты мы пораскрыли и глаза закрыли, потому что шланги все вообще отлетели, блин. Корпусы, коллекторы полопались и сгнили. Всем привет, ребята. Съездил я к дилеру к своему, прошел нулевое ТО, хотя не планировал, как в прежнем ролике рассказывал, что не собираюсь делать нулевое ТО, не обязательно. Вот, значит, в комментариях, спасибо большое комментаторам, подсказал, забыл, к сожалению, имя пользователя, подсказал мне человек, что сейчас на ТО акция, скидка в дилерском центре. Ну, я поехал, воспользовался этой скидкой, поменял масло и заодно обратился со стуками подвески. Я заодно поинтересовался у приемщика, много ли обращений по подвеске к ним. Вот он сказал, что есть, конечно, но не так вот, чтобы каждый второй там едет. Поэтому народ считает нормальной подвеску. Не слышит, может, не знаю. Вот, ну да ладно. В общем, разрешили мне в моем присутствии, чтобы все это просмотрели. Я одел желтую жилетку, расписался по технике безопасности, значит, пошел. Все сам просмотрел вместе с ними, все пошевелили. А масло, кстати, заменили, без понтов не стал заморачиваться. А какой рекомендовали? Лада Ультра, кажется, его и залили. Вот. Ну и подвеску, собственно, подвесили машину, все, стойки стабилизатора, стойки амортизатора, значит, все проверили, все стоит как сновья. Ничего нигде не гремит, не шевелится, не люфтит. Стойки стаба, вот, которые много кто пишет, почему-то стойки стаба, не знаю. Подошел даже автослесарь, делал все это, а еще суетился рядом мастер вот этой вот всей бригады. Он даже своими руками пошевелил, там ее еле сдвинешь, эту косточку, она еле шевелится, там все стоит, вот реально качественно, без всяких выработок там и всего, ничего не люфтит. Вот, ну и я заодно тоже посмотрел, там кто-то говорил, впускной вот этот резонатор, патрубки какие-то там, что-то все пошевелил, ну не знаю, ну есть чуть-чуть, ну не так вот, это не то, что вот в арках вот это я слышу, понимаете, вот какой-то пластиково-резиново-металлический вот этот звучок такой, пук-пук-пук. Вот я лично, по моим предположениям, это вот такое ощущение, что вот эти вот резинки, которые вставки вот эти вот стоят на амортизаторах, вот они как-то бьют уже обверх. Вот не знаю, кажется, что они. Надо, кстати, вот не знаю, не полениться, потом вот весной сейчас открыть вот эти вот лючки, где опорники, и, как, не знаю, камеру или телефон туда прилепить, вот послушать. Мне кажется, именно они. А еще вот что. Я еще с одним стуком обратился к дилеру. Можете уже начинать закидывать меня помидорами, но я скажу, что еще есть стук один. В общем, в тот день, когда снимал тот ролик, я заехал в общем, колея там узкая такая, видно, она Нива там какая-то проехала возле леса. Вот. И все, там никто не ездит. То есть, такая старая дорога, но много рыхлого снега, глубокого. В общем, я туда заехал, хотел проехать, снять видос. Вот. И остановился, и начал трогаться, чтобы задом выехать. И все, я забуксовал. Короче, первый раз я на Весте забуксовал. Реально зарылся конкретно. Причем сразу скажу, что вот помощник, вот эти электронные помощники все, да, стабилизация, да, они там справляются, там, когда на повороте, там, трогаешься, там, отлично работают, все. Но именно когда ты буксуешь, вот по моим наблюдениям, он вообще этот помощник вам не помощник, короче. Он глушит двигатель, и ты просто глохнешь. И начинается какой-то стук, когда ты буксуешь. Стук реально жесткий, очко аж стало. Бьет в ноги, вот где-то вот здесь, где коробка, прям ту-ту-ту-ту-ту, барабанит просто. Я выключил ESP, ну, потому что с ним не выйдешь, реально. И по старинке там, и в натяг пробовал, и газку, потом просто тупо газ даешь и задом, короче, чтобы выехать. Буксуют колеса, и начинается дикая вибрация, и начинается стучать вот металлический, прям конкретный стук, прям в ноги. Вот аж, как будто кажется, что движок барабанит под днищу, не знаю. Не знаю, что это. Мне кажется, что это из-за вот этих вот, то, что две точки опоры у двигателя,
и он просто болтается, я не знаю, как кое-что в проруби, по всему отсеку. Не знаю, обо что он бьет. Кстати, я написал как-то в комментах, что вот такой-то звук у меня появился. Вот, и мне один человек ответил, что это у него такое было, это глушитель. Болтается глушитель и бьет об кронштейн, там рядом кронштейн прикручен. Вот, я сам, вот, воспользовавшись случаем, пока подвесили, взялся за глушитель и пошатал его. До кронштейна еще, наверное, сантиметров 5 и вверх также, то есть ну, приблизительно. Вот, то есть он не мог, да и он даже, там все это проложено каким-то этим уплотнителем, вряд ли он такие звуки может издавать. То есть я пошевелил, по мне это не глушитель, и он так не может стучать. А это конкретно стук. Вот. Автослесарь тоже спросил про этот стук, он тоже, ну вместе мы просмотрели там, не знаю. Единственное предположение, что между защитой картера и двигателем, там вот палец, наверное, меньше сантиметр расстояния, что он от вибрации может по ней бомбить, не знаю. Вот почему-то он стучит, короче, по какой-то части. Вот это тоже, кстати, очередная загадка от АвтоВАЗа Ребус. Самое интересное то, что я-то машину брал специально высокую для поездок на природу, на рыбалочку. Вот, а там зачастую приходилось буксовать. Чуть дождь и все, и куда-нибудь там не поднимешься уже в гору. Или так, бывало, так сядешь. Вот, так что не знаю, что это. Ну да ладно. В общем, вердикт какой по подвеске-то? Все нормально, как там сказали. Все отлично, все стоит на своих местах, ничего, никакой не выработки. Это особенность работы подвески. То есть это особенность работы этих стоек с таким вот шумом. Все. Что по этому стуку, мы так и не нашли. То есть, ну, неизвестно, что это такое. Поэтому вот так, ребята. И сразу скажу, что вот кто там пишет, что у меня ничего нет, это все фигня, там, вот еду, там, кто-то даже видосы мне кидал. Ребят, это проявляется на очень маленькой скорости и на мелких ребенке, или на частых выбоинках. Прям вот слышно, как она работает. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Трясется. Вот, если сравнить вот с предыдущей машиной, у меня когда рычаги разваливались, вот такой вот звук был, металлический, вот это, знаете, уже ушатанных, уставших рычагов. Вот такой звук. Вот, поэтому не надо защищать, тут нужно быть объективным. Я не обсираю, как говорится, эту машину. Я сам ее выбрал. Куча плюсов, достоинств, может, потом еще расскажу про них как-нибудь отдельно. Вот. Но не нужно вот эти вот моменты, как говорится, упускать или защищать. Я не знаю, в чем, какая у вас мотивация, что вот все тихо. Ну, у кого много реальных пользователей в комментариях пишут, которые, да, согласны. Есть, и даже 15-е ставят колеса, эти, высокий профиль резины. Все равно звук есть. Подвеска шумная, все. Это не неисправность? Нет. Это ее особенность. Это конструктив. Все. Вот. Заодно сделал еще развал схождения, проверил. И оказалось, одно колесо было с косяком, в общем. Значит, так что, кто вот купил новый завода, ну, не надейтесь на завод, лучше сделайте для себя развал, вот, потому что я вот поправил. Немножко это было, короче, что сделать. Еще не могу обойти стороной важный момент. Ребята, вот, уважаемые комментаторы, не все, конечно, радует то, что маленький процент вот таких вот, так сказать, мягко, неадекватов. В общем, не скатывайтесь никогда в общении с автором там, или с другими комментаторами. Пожалуйста, не скатывайтесь на оценку личности человека, понимаете? Если с вами поближе познакомиться, то я уверен, что там тоже можно до чего доклепаться. Не надо умничать, не надо... Вот знаете, у меня такое впечатление складывается, что некоторые пишут вот просто автослесари там 58-го разряда, штук 20 иномарок, всех подряд они уже в своей жизни поперекатали. Сейчас сами ездят на D-классе, но почему-то сидят под видосами про Весту.
И вот они умничают, значит, автор там валенок, там ничего не знает, там первая машина, 10-я. У меня 3-я эта машина, мне нечем хвастаться, да, у меня была первая там 7-ка, я учился ездить там на ней несколько, там пару лет. Потом был вообще чудо-автомобиль, шанс, вот. И после него вот Веста взял. Поэтому мне нечем там похвастаться-то, да, я ездил пассажиром, я знаю, и вообще вот за свой опыт я знаю там звук рычагов, там, не знаю, там, когда завыл подшипник ступичный. Ну, то, что мне нужно, я знаю. Но не в этом дело. Я, кстати, ездил, да, пассажиром там на Полике, на Элантре, я слышал, как у них подвеска работает, да, и шумки там нет, и движок слышно, когда газует, орет. Все это я тоже слышу. Для этого не нужно быть семипядей во лбу, достаточно просто поездить. Вот. И самое главное, что не нужно вот именно скатываться до оскорблений, там, вообще, до личных оценок человека. Что вот если ты такой, то все. Если вы ездите на Мерседесах, ну прекрасно. Ну, не нужно умничать в комментариях, что вы все ничего не знаете, вот это так должно быть. Нужно всегда объективно подходить к оценке чего-то. Если вы знаете, вы профессионал в этом, да, там, или сталкивались, да вы поделитесь нормальным языком, вам еще и респект выскажут, вам спасибо скажут все, вот, если вы реально поможете. Ну, так вот с позиции, что это, вы все дураки, так лучше не общайтесь. Но еще раз скажу, что радует, что это небольшой процент вот этих неадекватов. В принципе, как и в социуме, у нас тоже какой-то процент неадекватов есть. Ну, а остальным всем огромный респектище, всем реальным пользователям, кто отвечает всегда по делу, говорит, делится своими наблюдениями, своим мнением. Кто-то сталкивался уже с какой-то проблемой, рассказывает. Вообще считаю, что YouTube это такая, знаете, обучающая платформа, где можно всему, чему угодно научиться. Но нужно грамотно фильтровать информацию. То есть не все подряд, а анализировать. Да? Вот, понятное дело, что вот кто-то написал, кстати, в комментах, что не знаю теперь, какую машину выбрать. Блин, не надо по одному видео по какому-то судить. Посмотрите одного блогера, посмотрите другого. Но лучше всего, вот я вот, мое наблюдение, как я, допустим, смотрел, таких вот блогеров, которые очень популярны, есть некая опасность их смотреть, потому что они могут быть, ну, понятное дело, что они зарабатывают на этом, да, они могут это делать за деньги что-то, да, вот рассказывать. Поэтому лучше ищите реальных пользователей, простых вот гаражных там, да, мужиков, кто снимает. Вот, и желательно несколько, чтобы было с чем сравнить. Потому что, ну, когда одна точка, да, нет альтернативы, да, то одна точка зрения, то есть шанс ошибиться. В общем. А так, в целом, вот что мне сказать? Ну, если вот двери, сегодня ветер подул, я открыл, она, вот эту среднюю фиксацию, она пролетела и чуть не оторвалась. Ну, понятное дело, что если 10 человек про это скажут, то, скорее всего, так и есть. И что тут скрывать? Как вот эти вот дорогие комментаторы, которые пишут, что да тачка огонь, что ты хотел для Б-класса, что ты хотел с нее взять, типа, тра-та-та. Да вот, что я хотел. Я хотел за 900 рублей, чтобы хотя бы двери нормально закрывались. А не вот так вот открываешь и боишься. А если бы я стоял на стоянке, как сейчас, все, я бы помял рядом машину. Понимаете? Вот об этих вещах не нужно умалчивать. Ну да ладно. Не будем о плохом. Всех с наступающей весной. Осталось 2 недели. Будет теплеть. А там рыбалочка. Так что всем пока. Спасибо за комменты. Удачи. Как-то ехал я перед Рождеством, погонял коня, хуже